Всем привет! С вами Алекс Урсус на канале Евроазиат. Как я обещал на прошлом видео, сегодня у нас на обзоре гитара Yamaha C70. Это моя личная гитара, живет со мной уже 4 года. Ее цена, я вчера смотрел, от 14 тысяч и примерно до 20. В качественном диапазоне находится с такими гитарами, как Takamine, Fender. В прошлом видео мне писали, что Honor это хорошая гитара, зря ты ее ругаешь, понимаю твой интерес, там и что-то еще такое писали. Но, ребята, специально сходил в несколько магазинов в нашем городе, потрогал эти гитары, не стоит никакого внимания. Если вы даже зайдете в любую мастерскую гитарную, вы увидите, что там будут в основном лежать Honor или деки от них, или Honor вот такие выгнутые. Ребята, не берите Honor, не берите. И, кстати, не берите Millennium Music, пока не посмотрите мой обзор. Технические характеристики гитары Yamaha C70. Она сделана полностью из фанеры. Гриф, понятно, деревянный. Накладка, струнный держатель Palisandro, но не лучшего качества. Эта гитара отличается своей сборкой. Она отлично сделана, прекрасного качества сборка, все хорошо подогнано. С ней также не нужно идти в мастерскую, чтобы отстроить. Она отстроена идеально. Струны максимально низкие, какие только нужны для классической гитары нейлона. Все в этом плане замечательно. Но в ней есть и достаточное количество косяков. Например, первое, это толстенный гриф. Этот гриф действительно держать не так удобно, как на Takamine, например. Но так как в нем нет анкера, это единственный способ удержать наклон грифа в статичном состоянии. Косяк номер 2. Довольно толстое покрытие лака. И в некоторых местах, я вам сейчас покажу подробнее, видны наплывы лака. Вот, например, вот здесь вот. Видно там? Вот здесь вот видно наплыв лака. Он даже начал трескаться. Вот. Потом вот в этом месте. Видно? Ну и также все, что касается грифа. Здесь эти прям наплывы, прям горки, все это начинает трескаться. Но гриф не отвалится, строй никак меняться не будет, ничего с гитарой не будет. Подставка, кстати, приклеена очень прочно. То ли она лакировалась после, то ли хорошо подчищали. Проблем с этим нет никаких. И третий косячок – это механика. Она может иногда закусывать, заклинивать, колочки могут разбалтываться. Но выглядит все очень красиво. Но это, кстати, все чинится с помощью плоскогубцев, молоточка и отвертки. И все будет у вас прекрасно. Ну, других каких-то особых косяков-то и нету. Остальное все так нормальное. Ну, может быть, то, что не было вот этой пуговицы, но она и не всем нужна. Я считаю, что эта гитара прекрасно подойдет для музыкальной школы и для любителей просто домашнего использования гитары. Играть какие-то песни. Для романсов это вообще идеально. Звук у нее довольно ровный. Но, кстати, в сравнении с Takamine, невыраженные нотки, чуть-чуть она более гулкая и менее тембристая. Все-таки звук у нее такой не очень дорогой, но зато ровный, нормальный для каких-то занятий, это будет просто прекрасно. Петь под нее тоже неплохо. Глядя на луч пурпурного заката, стояли мы на берегу Невы. Вы руку жали мне, промчался безвозвратно тот яркий миг, его забыли вы.
вы руку жали мне, промчался без возврата тот сладкий миг, его забыли вы. Я, конечно, хотел порекомендовать на этой гитаре у костра, но играть у костра не стоит ни на какой гитаре, потому что это и сушит гитару, и лак потом трескается, и гриф выгибается. Ребята, не играйте, пожалуйста, возле костра. Отойдите в сторонку, поиграйте там. А лучше ближе к воде. А теперь давайте посмотрим, как она звучит. В общем, резюмирую. Гитару я рекомендую также для музыкальной школы, для домашнего использования. Эта гитара не будет никак деформироваться со временем. Все в ней сделано качественно, нормально, хорошо. Но все-таки предпочтение для тех людей, у кого более крупные руки. Если ручки маленькие, то лучше взять гитару с тонким грифом, в которой есть анкер. Очень рад, что вы посмотрели это видео. Надеюсь, оно было для вас полезным. Переходите на мой основной канал, подписывайтесь там. Подписывайтесь на меня во всех соцсетях. А в Одноклассниках подпишите свою маму и бабушку. Ну, в общем, всем спасибо за просмотр. Увидимся. Всем пока.